Ми знову з вами і сьогодні ми говоримо про знову ж таки вищу лілу, але анонсуємо тур номер 4 який відбудеться 2 та 3 квітня. І в цьому нам знову таки поможе наш експерт Олександр Іванович, представник команди ФК Динамо. Київський Динамо. Отже, Саня, перша гра «Динамо» атарний Сіа. Що ти скажеш по цій парі, якому віддасиш перевагу? Исходя из того, что я видел и что и какие у нас уже есть результаты, то можно сказать, что э, в этой паре рассчитывать, э, угадать, практически не приходится. Дело в том, что э, Динамо отрадно сыграл три игры. Как я говорил, ребята не, не, не в форме, но они ее набирают. Все первую игру выиграла, вторую проиграла, То есть э, насколько опять же крупное поражение от Самсона морально. Uh -huh. задавить себе этот вопрос но в любом случае с точки зрения скоростных характеристик все быстрее uh -huh. то есть в этом я вижу и преимущество я думаю что все могут попробовать зацепиться на отраду ну как ты ожажешь, пора бы все-таки что это же СИА или отрада я думаю ничья очень ничейка, очень да? похожа на ничью да. ничейка и э, я прошу своих ассистентов чтобы подали мне э, карандашики я запрошу на рахунок сейчас ну на твою думку, как claro. ты ожажешь Рахунок 2-2, і подивимось, наскільки Сія виправдає наше сподівання, граючи на виїзді. Я, що кажу, вірю, що Сія буде заряджена і поразок. Ну, я дуже цік, тому я і планую, що удасться за <говори> <вернутися> щитом. Олександре, <говори> команда Березняки буде пробувати новичка Лігі. І от як ти оцінюєш шанси новачка проти такої досвідченої команди, як Березняки? что э, шансы есть у любой команды. Вот. Другое дело, что и Березники и «Легенда» плохо стартовали, Березники вообще кошмарно. Поэтому э, будут, будем стараться в любом случае. Плюс мы на новом стадионе будем играть, э, принимать «Легенду». У нас на Березниках построили наконец-то стадион. Ничего себе, Слухай, да. здесь у вас подольше. Да, мы построили стадион, мы сейчас возвращаемся домой, назовем это mm -hmm. Пока это земляное поле, но обещают, что со второго круга это будет искусственно, с искусственным покрытием. Ничего mm себе. -hmm. Вот, поэтому как mm -hmm. бы, очень хочется в первой игре на домашнем поле выиграть. Mm -hmm. Ну, я тогда тоже приеднусь до твоих сподеваний. Надеюсь, что команда Березники выиграет. Не потому, что я хочу, чтобы легенда програла, просто чтобы действительно команда перед своей публикой достойно выступила. И поставлю рахунок, какие скажешь ты. Да, ну, 3-1. Да. 3-1. будет принимать команду Интер. Самсон, как мы знаем, дома играет очень-очень хорошо. Что скажешь ты что в отношении этой пары? Я очень боюсь, что эта пара может попасть потом на рассмотрение из толпы АХФЛ, зная характер э, uh -huh. участников данного поединка. А Что касается самой игры, я не думаю, что Интер сможет противостоять Самсону. Я думаю, что Самсон выиграет два мяча. Uh -huh. Самсон выиграет два мяча. ну, так как Интер хорошо атакует, то я думаю 4-2. 4-2. Пономаренко забьет. Пономаренко забывает уже майже, ну, не то, что майже, он хоть забывает, то еще и по скольки. Добре, ФК Хелс, благодать. Что хотите? По логике, благодать, быть. Да. С точки зрения, опять же, игровых характеристик, благодать должна выиграть. Но Хелс очень характерная команда. На своем поле у них там собирается много людей, как бы ажиотаж достаточно большой, посторонние люди собираются, смотрят футбол. Поэтому игра обещает быть интересной, но все-таки думаю, благодать. Какую разницу забытых мячей ты поставишь? Один-три. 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 далее. Команда Дарница Кадарниця зіграє з Катраном. Про Катрану ми теж трішки сьогодні говорили. Ти за ними слідкуєш. І що ти скажеш? який рахунок буде в цій грі і як налаштується команда Катрана? На твою думку. У команди Катран є одна велика проблема. вони ніколи не вигравали у Более того, у Дарниці всегда проигрывають і проигрывають очень кругом. Никто не может понять, почему это происходит. Какой бы состав Алексея Атлашов не собирал, он всегда крупно проиграл. Поэтому... Самая дарница, да? Именно дарница, да. То есть, может выиграть у любого дарница, они всегда проигрывают. Поэтому тут ну, не, будем, не, будем, искать сенсацию, 4-0 поставим и все. Ничего себе. Да, вот так вот. Отримай, Алексей Привет, Привитанечко. Идем далее. Команда Аякс играет с командой Атлант две команды с троечниками и одна команда с многочеловеками, команда Атлант. да, там на троечнике. Ну, с Катраном очень сильная екса. очень сильная. То есть очень сильная команда. Я не знаю, какой будет у них состав, потому что начинается уже битва с Киева. Уйдут люди, не уйдут. То есть команда закрыта, информации никакой от нее нет. Но если будет тот состав, который играл с Катраном, то они выиграют. Виграють, я думаю, крупно там 3-0. Так, так? Ну, ось Ну, тримається. Гра цього туру, остання гра цього туру по нашому списку, але як вона відбудеться по розкладу, ми ще не знаємо. Це Старс Мюлази. Мабуть, фаворит все-таки тут Старс. А от. Не думаю, що Старс. Stars... Не настроиться на New Life, потому что New Life такая достаточно противная команда, и если не настроиться, то обязательно проиграешь. Вот, это я на собственном опыте прекрасно знаю. Поэтому, если Кузьмин сможет настроить своих игроков, то Старс выиграет. Но игра будет упорной. 3-2, допустим. Рахунок 3-2. Да, у меня такой результативный тур получится. Слушай, да, ты так добрящий, на гэпов тут столько мячей забытых. Добре, Саш, э, дякуємо тобі, що сьогодні приділи увагу нашим э, любителям футболу. Э, сподіваємось що всім було цікаво. І зустрінемось з вами уже через недільку. Хай щастить! Удачі.